Мене Іван Дремлюга, я член комісії, заступник голови Дніпровоського міського товариства просів. Я хотів би подякувати всім шановним громадянам, які підтримали Стронцова. Оце є аргументована дискусія, розумієте? Це питання виникало в нас на комісії і там розділилися голоси. Я також підтримував Стронцова, але на той момент це. Кількістю голосів не пройшло. Але завдяки тому, що ви тут зібралися, ви провели достатньо аргументів, показали видатну роль цього діяча, діяча науки, металургії, гарної людини. Тобто і в совєтські, і в радянські часи були нормальні люди, які жили і творили благо нашого міста. І тому ми повинні їх теж поважати і віддавати їм шану в назвах міст, в назвах вулиць. Площі і тому, тому подібне. Тепер інше. Я хотів би відзначити, що існує дуже багато міфів відносно перемінування стосовно великих затрат. Звичайно, ми повинні вважати, що це певний клопи. Це безумовно, ну, рано чи пізно хтось з цим стикнеться. Але людина, фізична особа, яка проживає на вулиці, має паспорт, прописаний дан, має документи на нерухомість, вона... Ніяких наслідків після формування нести не буде. Лише у випадку, якщо вам треба у паспорті поміняти там фотографії 45 років, чи поміняти десь зв'язку з виїздом чи тому подібне, тільки тоді, тільки тоді ви йдете е, в бюро реєстрації і, е, і міняєте назву, назву вулиці. Для цього треба взяти довідку у відділі архітектури. Далі, що торкається документів на нарухомість. Також не треба нічого міняти. Є офіційне роз'яснення Міністерства юстиції про те, що е, е, тільки в разі, коли ви будете продавати ці нерухомість, дарувати чи там да, передавати, продавати, тільки тоді міняється місце розташування цієї нерухомості. А що ділять юридичні міліція? А три сахар Що торкається юридичних осіб і фізичних осіб підприємців, тут так. Закон про реєстрацію цих. Підприємство вимагає, щоб була точно надана адреса розташування об'єктів. Тому фізичні особи підприємці будуть перереєстровані, а також будуть перереєстровані юридичні особи. Вартість перереєстрації для фізичної особи підприємця 10 ,20 гривень 20 копійок, для юридичної особи 51 гривень. Ну, Затрати не досить великі. Але це хлопець, безумовно. Але з іншого боку, ви розумієте, що ну, колись треба було це починати. Ми ось від товариства просвіти, ще в 90-х роках пропонували проспект Карла Марса, назвати проспектом Єверницького. І це звучало, в пресі, пресії, бо боролися за сіли ради нам відмовили. Так. Я переголосував про це. Ну, можливо, можливо. Ви були на тій стороні на той момент. Я не на комуністів, я просто за соціал. Я про те, що цей процес давно, ну так би мовити, був у повітрі. Накопичувався, ну в результаті нас, ну, в нашій державі відбулися дуже великі колосальні зміни, ви знаєте, десь у революції. І тому зараз нам необхідно скинути все, що нас тягне в минуле, показати наших національних українських героїв. І тому на центральні проспекті міста будуть носити їхні імена, а вулиці, які... Такі більш другорядні будуть названі на честь наших місцевих діячів. А ополиці по там же будуть квітневі, вересневі, Жовтневі і так далі. На комунарі живе моя родственниця. Перейменувався перший строительный на метро Политеновську. І она по По оформлению новых документов, там прописано 4 человека. Уплатила по 230 гривен с каждого человека. Еще 200 гривен, я их не знаю еще какие-то. Она обращалась на сайт городской, писала эту проблему. И семья уплатила 1300 гривен. За счет, за счет. Э, я сейчас слово. По появлению Я даю слово представителю Голоко, он вам сейчас профессионально ответит я на ваш вопрос. Вверх, Именно по этому дому я вам отвечаю на вопрос. Много лет, когда дом только построился лет 20, у него так и остался адрес. Первый ЦТР. Жил массив на один ЦТР. Я права? Да. да. В реестре, который сейчас существует, просто такой адрес, ну, он не может пройти. Не может он существовать. А почему и по заявке Ленинского, э какой там, я не скажу точно, же Ленинского района, была выполнена переадресация? Просто-напросто, и... чтобы привести в соответствие. Поменяется, потому что поменяется люди не могли вызваться адресом, не который нет, не не была. Была. у них есть. Люди не могли этого ничего этого. сделать с этим адресом. Просто-напросто. Не продать, не купить, не подарить. Почему так дорого? А почему они не, не продают? Они живут Все почему работы, не все работы, нам и сделаны бесплатно. По поводу переоправления... Этим, это а, самое, там а а а по поводу переоформления было сказано, что когда люди обращаются, дарят, продают или покупают, они, они, они платят они дают, в любом случае определенные деньги. А здесь еще будет и указан живут. правильный адрес. Вот и все. Они живут и все. Чего никто не пойдет, не пойдет. Никто не пойдет. А теперь так, вы не тоже переменуйте. я должна... Они это вопрос с волшебным расстройством, чем Или с этот и решат, почему люди платили. Решили уже давно, почему люди платили, это их личное дело. Кому они платили? Кому они платили? они платили, Кому они платили? Это не Они делали какие-то определенные... Это, вопрос, это квартира 15. Она писала Я, я хотел бы заплатить на всех, Давайте на уладим же мы как-то только... раз и Потому что вы знаете, потом начнете уехать. Вы оформите таблички, а мы даже можем за Мы работаем на добровольных началах. У нас историки, преподаватели, яркий сектор, водорский сектор, общественные деятели. Мы не городская власть. Обращайтесь, пожалуйста, в город Полковник. Не вы знаете, на 23 года ждали неизвестно чего. И вот наступила война. И понимаете, Сами вы понимаете, это вы понимаете вот эти все войны. меня государство нужно как вы понимаете, как листья ветки и дерева. Мы делаем это, кто-то делает это. Кто что может, тот и делает. Если Тем более, это хорошо, это. но надо приостановить вообще. Но мы никого не задерживаем и никого не торопим. Эта программа будет воплощаться в жизнь в течение нескольких лет. Не думайте, что завтра это все начнется, и все победут в жизнь, и там оформлять документы. Это долгосрочная программа, и она будет поэтапно реализовываться. И людям это не будет доставлять никаких хлопот. Ну как, некоторые будут, конечно, Некоторые до сих пор говорят на улице Школьная, нет, на улице Гавриленко, на улице Школьная. Некоторые там на улице Красную говорят, говорят Троицкая. Есть же вот, вот такая память остается человеческая. То есть это на несколько поколений вперед как бы задействован такой посыл, такая программа. Поэтому ну, откладывать уже некуда. Когда было все мирно и хорошо, мы 23 года об этом не вспоминали. А вот если война идет, Это в не имеет никакого отношения. Понимаете, да. Терять, так Вы знаете, я помогаю и раненым, я помогаю и фонд армии выделяют мне деньги. Это моя личная инициатива. То есть я не решаю вопросы денег городского кома. Понимаете? Наша задача была составить список улиц, которые подлежат переименованию и запропагандировать новые названия. Так, ваша... Знаете, я а шла туда я не знала. Ставьте, пожалуйста. Меня не встал не встал меня зовут Толкачева Людмила Васильевна. Родилась и выросла в городе Днепропетровске, улица Комсомольская, 52А. Я майор милиции на пенсии, 10 лет. Была коммунистом, была комсомольс... комсомолкой. Сюжет прожила на улице Комсомольской. Конечно, мне очень тяжело будет, если улица, не если она, я так понимаю, будет переименована. Я не пришла с конкретным предложением по названию моей улицы, потому что я не знала, честно, какой вопрос будет тут рассматриваться конкретно. Я просто не могла не выступить в памяти своих родителях. Моя мама Парфенова в девичестве Баранцова, Зельда Ульяновна, и мой отец Парфенов Василий Данилович. Они были настоящими коммунистами, как бы сейчас не называли коммуняками. Вы знаете, коммуняки тоже были разные, как и сейчас люди, сидящие тут и проживающие в Украине. Я в этом здании, да, моя мама работала в этом райкоме партии в Кировском, была отделом агитации и пропаганды. И я горжусь этим, о, да, о, да, о, о, потому что моя мама... Я дорожу тишины. Можете охать. Как... Пожалуйста. Когда мне говорили комсомол, Растула. я сказала, что я не выучила там э, заученную Вы не фразу, не почему я хочу стать комсом... комсомолкой. Я хотела, я сказала, что я хочу быть похожей на своих родителей, потому что я своих родителей считала настоящими ком коммунистами, то есть порядочными людьми. Если коммунист, в моем понимании было, это порядочный человек. И нас, извините, плохому не учили, когда мы были школьниками, коммунистами, комсомольцами или октябрятами или пионерами. В школах нас плохому не учили. Воровать, наркотики, употреблять, пьянствовать, убивать и так далее. Поэтому я не могла сейчас молчать. И когда говорят о том, что улицу Ленина, пусть да, пусть Ленина переименует улицу, куда уже ну, ничего не изменит, но назвать улицей Бандеры, моей маме было 19 лет. Она была призывали в тот период, когда освобождали Украину от фашистско-немецких захватчиков, комсомол призывали в освобожденные районы Украины на поднятие разрушенных городов, сел и так далее. И моя мама, 19-летняя девочка, ее направили в Днепропетровский обком комсомола в Черновцы. Она чудом осталась жива. Она шла с, со своим коллегой, она в детстве была при, принята в коммунисты. И ее коллега, старший ее, по пути они села в село, в село переходили. Остановили на бричке. Ее фамилию спросили, его, ее отпустили. Его больше не видели. Мама рассказывала. А мама для меня была пример, образец. Она преподавала политэкономию, да. И в нашем транспортном институте. И в монтажном техникуме. И в промышленно-экономическом техникуме. Поэтому она рассказывала, как бандиты. Пусть назывались они бандеровцы, как они уничтожали семьи председателей колхозов, как уничтожались врачи, учителя, девушки молодые, молодые ребята. Я не могу позволить, чтобы улицу Ленина переименовали именем Степана Бандеры. Кто хочет в Западной Украине, пусть они считают своим героем и пусть там остается, как они назвали уже несколько лет назад, и памятник поставят. Поэтому я выступаю против Переименование улицы Ленина в улицы Степаны Бандеры. Спасибо. Здорово. Нет, Здорово. Уже, да. Здорово. Здорово. Проводить надо ну, типа референдум, я не знаю, как по городу. И опять же, можно еще сказать? Вы, Вы, Вы же юрист. Юрист вы же должны знать, что нет закона о референдуме. Какого он я, должны, с, ну, сейчас, не я, не, я имела в виду, что должны оправдывать мнение. Мнение людей должны. Правильно. я, хочу сказать о переименовании города Днепропетровска. Я также категорически против. Извините, город и наша область награждены были благодаря заслугам наших земляков. Наша область награждена была наградами Родины. Пусть это был Советский Союз и так далее. Поэтому награды, награды убираются, да, награды не, остается область Награды Грады заработали люди. Они люди, были создали. наша область, наша область. Я, ответить немножко, как два слова.